стран. Есть другие Вот обвинения. журнал пишет, елки-палки. Ну что, не сегодня цитату Wall Street Journal. Дайте мне объяснить. Дайте Ты объяснить. объясни журналистам Wall Street Есть. Journal. Можно я объясню? Спокойно. Можно я объясню? Есть базовых обвинений. Почему американцы ввели санкции? Это Да мы не это обсуждаем сейчас. Мы обсуждаем статью Wall Street Journal, которая говорит, что против юриста возбуждено уголовное дело за дачу ложных показаний о том, что Россия вмешивалась в выборы, когда Трампа избирали. Вот цитата Wall Street Journal, елки-палки. нет. Вы искажаете правду. Они не искажают. Вот это искажает. Майкл, Это не важно, что правда. Не важно, в чем правда. Не важно, вмешивались, не вмешивались. Это вообще не имеет значения. Значение имеет то, что Честно. у России такая репутация, Ты виноват что лишь само тем, что само наличие каких-либо связей и даже подозрение в наличии связи с Россией уже разрушает карьеру человека. Ерунда. И это наше Пусть достижение. расчехляются. Мне на самом деле нравится все Ну, меня это же как вещает. прекрасно, Руслан. Нам вообще не надо никакого А дела. кто создает нам такой Вы имидж, просто елки-палки? скажешь, Человек вы сейчас в просто тюрьму скажешь, станет. ты русский, ничего, у человека конец карьеры. Это же прекрасно. Вы видели? Яков, извини, Яков, ты с русским. вот вы видели два сюжета видели, да? Первый напоминает Сталинова, там люди, которые бьют вот этих вот латинов, которые переходят речку. Это, кстати, из Пальдес Пухадос, то есть Палестины, которые с тех времен история повторяется, да? И вот, а дальше мы видим человека, влиятельного человека, который признается, что он врал во всем, да? И к ним отношения как бы вроде нормальные. Я в этом случае вспоминаю один случай жизни, анекдотом, который называется, когда маленький мальчик посмотрел через заморскую скважину в спальне, да, а на следующее утро он маме говорит, ну, и после этого мне запрещают управлять косу. Понимаете? Поэтому вот после всего этого вы обвиняете Россию в том, чтобы такие, сякие, 50, порядка 50 миллионов жителей Соединенных Штатов. Что? Работа такая. Работа. 50 миллионов латиноамериканцев проживает. Испанский язык практически перешли уже там Ну, не нам сейчас Но такой не дело не в